костра нам нужно сделать подложку. Для этого нам нужны вот такие вот полежки, причем очищенные от сучьев. Они должны быть достаточно толстые, чтобы когда костер разгорится, растопившийся снег не затушил его. Соответственно, мы берем вот такие вот полежки и очищаем их от сучьев. Для того, чтобы нарубить дрова, мы просто находим два близко растущих дерева, втыкаем наше бревно между ними, заводим и спокойненько идем, экономя силы, нарубая дрова. Опа! Вот наша поленца уже сломана. А у нас появился прекрасный чурбачок, из которого мы разожжем огонь. Расчистили место для костра, вытоптали снег, вот, раскидали его. И вот положили вот такую подложку, которая с одной стороны даст нам некий поддув изнутри, чтобы огонь лучше разгорался. А с другой стороны не позволит снегу, который растопится от пламени, затушить костер. Дальше мы берем перья, которые наделали, и делаем из них домик. Это то, с чего начнется наш костер. Неважно, как мы будем его поджигать. Берем самые-самые вот эти вот самые-самые меленькие веточки. Вот, они в любом случае легко загорятся. Вот. И те ветки, которые мы нарубили, сучочки, они тоже у нас не пропадут, пойдут в дело. Вот. Наверное, многие с детства знают, что самый классный способ развести быстро огонь — это сделать шалашик или пирамидку. Важный момент: когда мы делаем шалашик, нам нужно оставить проход, откуда мы будем его поджигать. И лучше с той стороны, откуда дует ветер. В данный момент мы сделали все для того, чтобы тот огонь, который мы получим, не пропал впустую, чтобы мы смогли наш костерок им поджечь. Это важно, вот эти все подготовительные работы сделать до того, как мы будем получать огонь. Потому что после этого искать, бегать в панике по лесу, чтобы у нас горело, это будет крайне неэффективно, и, скорее всего, так нам огонь получить не получится. Тот, который будет нас в итоге греть. Мы будем использовать то, что у нас есть в аптечке. Но для начала нужно провести подготовительные операции. Нам нужно сделать сверло, причем сверло тупое. То есть мы обстругиваем веточку так, чтобы у нас получилось тупоконечное сверло, которое мы будем дальше крутить в отверстие. Вот. Сверло вот приблизительно такое. Вот. И дальше мы в площадке, которую мы сделали в бревне, делаем отверстие. Вырезаем. Причем тоже отверстие нам нужно будет подогнать сверло и отверстие. Так, засыпаем марганцовку. Берем, немножко распушаем вату, она лучше загорится. Внутрь ваты. Давай, тли. Ну вот у нас уже тлеющая ватка, и мы ее можем подложить вот сюда вот. Вот у нас пошел костерок. Очень удачно, если в машине оказался специализированный набор выживания, в котором есть все необходимое для разведения огня. В данном случае нам понадобится из него вот такое вот огниво. Вот, то есть мы берем растопку, берем ватку. Ватка, напоминаю, один из лучших
вариантов трута. Нож. И нам что нужно? Нам нужно немножко соскрести огниво опилок, потому что они нам дадут самую большую температуру для разжигания. И дальше пробуем. Нам нужна искра. Ну, собственно, вот. Но глупо думать, что уже костер готов. Нам нужно его, чтобы загорелись веточки. Ну, а дальше дело техники. Это же самое можно делать ножом, просто делаем как удобней. Ножничками. Ножнички есть в аптечке, можно использовать их. Вот. А теперь самое интересное. Вот здесь вот делаем такие надрезики елочкой, но не до конца. Такие вот острые надрезики. Значит, пробуем, обматываем ватку, сдерживаем и смотрим, что у нас выходит. Опа! В наборе выживания, практически в любом, есть очень такая полезная вещь, как охотничьи спички. Они называются влагостойкие спички, не боятся влаги. Вот так вот они выглядят. Вот, они всегда находятся в герметичном пакете, который защищает их от повреждений, от влаги и так далее. Вот. Мы уже создали огонь, но загасили его, чтобы показать еще один способ укладки дров. Вы видели шалаш? Это колодец. То есть мы берем веточки и укладываем их попарно, перпендикулярно друг к другу. То есть вот таким вот образом берем веточки и укладываем так, потом укладываем вот так вот. Таким образом, когда пламя поднимается, оно просушивает все ветки, которые находятся вокруг. Ну и кроме этого, оно отлично, получается отличная тяга, да, как дымоход у нас получается. Ну и теперь спичка в действии. Чиркалка у нас обломалась немножко, но ничего, этого хватит. Нам главное ее зажечь. Вот. И дальше она уже горит. Дает большую температуру и позволяет нам зажечь